Let's continue. We just talked about pay attention to verbal communication. Мы говорили о том, что нужно обращать внимание на вербальные знаки. So we need, when you're counseling, you need to keep your attention on what is happening and not allow yourself. То есть на невербальное, потому что нужно обращать внимание на то, что происходит вокруг. Okay, the next thing is to encourage self-disclosure. Aha, I got it again. Helping the counselee to disclose to you all that is relevant. Disclose, you mean to focus on? To talk about it. No, okay. To talk about it. To tell you about it. To open up the can, if you like. You make the person to talk about the real issue. Yeah, encourage them to... To be free to express themselves. Следующий пункт. Вы должны ободрить человека, рассказать самые важные элементы вопроса, суть проблемы. Okay. Being a good listener involves this part. Хороший слушатель, он умеет сделать так, чтобы человек открылся. So that you can get as much information as possible. Чтобы у вас было максимальное количество информации. Okay, there are a number of ways, practical ways, that you can do this. Есть много практических способов, как можно это сделать. You should communicate non-verbally that you are interested in what he or she is saying. Например, вы также невербально должны показывать заинтересованность в том, что человек говорит. How do you do that? Как это делать? Non-verbally, how do you communicate that you're interested? Как невербально вы показываете, что вы заинтересованы? Okay, I'm going to turn it on you a little bit now because you need to think. I can tell you, but you need to think yourself a little bit. I want to see how much you've been absorbing. Теперь уже тут вы будете отвечать, потому что я хочу понять, насколько вы наблюдательны и внимательны. Поэтому вопрос к вам. Okay, let's do a little bit of practical. Сделаем практическое. Break the idea of this me communicating to you. Практическое занятие. Can we put two chairs here? Поставьте здесь два стула, пожалуйста, впереди. Yeah. Have we got a couple of extra chairs? Стулья, знаете, как выглядят? Да, конечно. Хорошо. Just a couple of extra chairs, yeah? Так, давайте. Okay. Первый квест. Yeah, you can take that, but just watch. Что такое стулья? Okay. И как их поставить? This is the first task of the listeners. You should understand what is the chair. Okay. Who's going to come and sit in the chair? Кто пойдет и сядет на это ток-шоу? Да, я перевожу вообще-то. Is it okay, Val? Can you manage this? Можно камеру, да? I'm sorry, I'm putting him in a situation there with his camera. Нет, это будет сейчас ток-шоу. Ток-шоу, yeah. Ток-шоу и психолог сразу. And psychologist. Okay, we need one more person to sit here. Еще один человек, пожалуйста, выйдите, будьте так любезны. Now they're all shy. Now they're all shy. Okay. Да, Виталий. Дайте микрофон, пожалуйста. Okay. Антон. He's gonna record it too. Oh dear. Сейчас. Не зажажешь, наверное. This is gonna be fun. Yeah. Okay. Передайте, пожалуйста. This is gonna be fun. Okay. So, let me see. Так. Это называется ролевые игры, кстати. You are the person being counseled. You are the counselor. Сергей, вы, получается, консультант, а Олег пришел с проблемой. Okay. Now, you... Okay, it doesn't need to be a real problem. То есть не обязательно сейчас рассказывать, что тебе лично наболело, можешь придумать. Just think...
What I want you to do is to begin to talk, to explain a problem. Начни объяснять, ну, с какой проблемой ты сталкиваешься. Okay. And I want Sergey to non-verbally show that he is very interested in what is being said. Сергей Михайлович должен невербально показать, что он заинтересован в проблеме. Да. Non-verbally. Okay? Yeah? Okay, go for it. Let's see what happens. Вперед. Громко, да? Можно на ушко. Сергей Михайлович, дайте ему, пожалуйста, микрофон. Значит, таких явных каких-то проблем нету, но я ощущаю, что чего-то не хватает, что что-то натянулось, какая-то тревога внутри. И я не могу понять, почему. Вроде каких явных таких чего там, ну, внутри как-то непонятно, трудно, тяжело. Вот подскажите, ничего же это может быть. Okay. Кушать есть. Жилья. Переведи. Это 95-й квартал был, так что. Who says we can't have fun? He was talking like about nothing, but like I feel like something is inside and it. Yeah, no, it's me. Okay. It's okay. Now. Два дня лесом, три дня полем. Now, when you were. Я согласен. Okay, when you're watching. И когда вы. Okay, it wasn't important what he was saying. Yeah, that's right. В этой ситуации, как вы понимаете, не было важно, что говорит. Здравствуйте, у вас проблемы? У нас как раз тут консультации. Не так важно, что Олег говорил, как вы понимаете. Но важно вот то, что как Сергей Михайлович реагировал. It was important how Sergey reacted to what he was saying. Okay? Do you think that he showed some verbal, non-verbal? Как вы считаете, он показывал невербальную заинтересованность? Yeah. Okay. What was the non-verbal communication? Какова была невербальная заинтересованность? Yeah. So he looked at him. Yes. Moved forward. Yeah. Moved yes, forward exactly. To him. Yeah. He looked at him. So he fixed his eye on him. Yes. His eyes on him. Yeah. And he was shaking his yes. head like. Yeah. All of these are signs of Kivalo, he could have been a little more expressive with it. Uh-huh. Yeah. If I was doing this. Если бы я, говорит, слушал Олега. I'll take your place for a second. Я шучу, Олег. Он просто говорит, если бы я был на месте. He is talking. Вот он говорит. In the beginning, I may be sitting like this. Может, я вначале говорю, сижу вот так. And then, as he talks, I will lean in and I will say yes. And I'm keeping eye contact. Во время разговора я бы не только вот наклонился, но и как бы приблизился чуть-чуть к нему. And I will be yes. Ну, кивал бы. Yeah. So you express it very strongly, a little bit stronger than you would normally. То есть вы начинаете действовать чуть-чуть активнее, чем обычно. Только нужно быть осторожными вот с чем. Не надо показывать уже вмешательство, как бы. То есть слишком навязчивым не надо быть. Вы немножко приближаетесь. Не наклоняетесь, на колени не садитесь.
чтобы была вот эта невербальная, невербальный контакт. Но это было хорошо. То есть нужно, чтобы это было чуть-чуть явней ваша заинтересованность. Yeah. Mm-hmm. Don't sit on his knees. Yeah, right? Don't sit on his knees. Да. So we finished with that. Yeah. Oh, maybe you can teach us how to to do this thing when there are two consultants and one person. Я попросил, чтобы он показал, если можно, как общаться с человеком, если два консультанта и одна жертва. То есть важно, конечно, делать такие практические занятия, потому что яснее становится. Итак, невербальный. Во время невербального взаимодействия нужно достаточное время как бы иметь визуальный контакт. Иногда по делу кивать. Иметь подобающее выражение лица. Если они говорят что-то грустное или печальное, не надо, конечно, взрываться смехом. Если они что-то веселое говорят, можно слегка улыбнуться так. Это покажет вашу искренность. Сядьте так, чтобы это было... чтобы чувствовать себя удобно и немного расслабленно. Вы заметили, я сказал, поставьте здесь два стула. И посередине ничего не было. Когда консультируете, не надо консультировать с, как это, с кафедры. Ну, имеется в виду, что вот в таком положении, чтобы не было, что учитель сидит там наверху, как бы, а человек смертный сидит внизу. А ну, расскажи мне свою проблемку. Сейчас, подожди. Нет, все хорошо. То есть обстановка должна быть такой ненавязчивой и знакомой. There is a question because once we had advices. I don't remember what was the topic, but still the teacher said that still when we have such thing, like we consult someone, especially if it's one on one and if it's the opposite sex, so you need to put a table in between at least. Can I translate that, please? Я говорил, что когда-то, помню, было у нас кто-то преподавал, не помню, кто точно, но было о том, что когда мы консультируем, особенно если это мужчина женщину консультирует или наоборот, если такое случается, то хотя бы стол должен стоять посередине, чтобы ну, не было, чтобы была какая-то граница условная. Мой совет вообще не консультировать противоположный пол один на один. A casual conversation one on one.
Обычный там не сильно глубокий разговор можно, есть нормально с противоположным полом, но консультирование я не рекомендую. Я один не консультирую женщин, девушек. Я обычно приглашаю либо свою жену, либо еще сестру из церкви. И то же самое касается женщина, мужчину, если консультируют. Ну, скорее всего, это часто не происходит, но все равно есть вероятность. Это мой совет. Я считаю, что даже если стол стоит посередине, то не всегда это прямо поможет. Я консультировал один на один. Но когда вокруг находились люди или рядом находились люди. Все варианты перечислить. He has a question. What are the еще раз, пожалуйста, вопрос. Чем чревато последствия между мужчиной и женщиной во время консультации? What are the consequences if such things happens? When you consult one-on-one, and I said, should you mention all the consequences that can happen? I'm not quite sure I understand what you're saying. He is asking why don't you suggest to do that? What are the consequences of that? Basically, because it can lead to misunderstanding. Первое, момент, что это может привести к непониманию. Например, есть один случай, когда один пастор проводил консультирование. Harassing, like. Not actually doing anything sexually, but making sexual advances towards that. Okay. Вот он консультировал, да, женщину, а она потом из-за того, что она не поняла, она его обвинила в том, что он ее домогался. Это было неправда. Но он не мог никак доказать, что это неправда. Было достаточно просто ее слов, чтобы его служение было разрушено. То есть таким образом вы защищаете себя и другого человека. И это важно. Важно уважать этот совет, потому что это, опять же говорю, может привести к неправильному непониманию или даже к обвинениям ложным. Или, например, когда идет консультирование, то женщина может слишком эмоционально выражает проблему, и тут ее успокоит только другая женщина. It's really just
Ну, это как бы для этого нужна чувствительность. Take note of any distracting non-verbal habits you have and eliminate them. Во время вот такого разговора также записывайте те вещи non-verbal things, yes? Записывайте те вещи невербальные, которые сбивают с толку или как бы выводят человека из равновесия и постарайтесь как бы свести их на нет. У кого-то есть ручка, ну, та, которая делает. Это вот у тебя есть. Это у Антона. This is one man I used to know, who used cancer. You mean, okay. То есть... Виталий, передай, пожалуйста. Извините, имеется в виду, что вы не должны своими невербальными какими-то вещами раздражать человека. Вам нужно свести на нет всякие невербальные такие вещи, которые могут раздражать человека или ну, заставлять его нервничать, там, сбивать с толку. Был один человек, который вот он проводил консультацию, он слушал и вот так делал, постоянно нажимал. Знаете, что это говорит? Come on quickly. Yes. Давай быстрее, типа, расскажи мне свою проблему. Мне уже скучно, нудно, давай. Или кто-то, да, начинает так стучать. Кто-то принесет пенопласта целую. Кусок. Или кто-то начинает качаться. Но, например, даже если вы слушаете человека и вы не смотрите на него, то человеку это говорит, что вы не заинтересованы в нем. И это мешает открытости, которую можно создать. Не зевай, не дыши. No, the question is like if you're doing like that occasionally, like is it a problem or not? How do you avoid that? Make sure you're not tired when you counsel. Когда консультируете, короче, выспитесь хорошо и не будьте это самое уставшими. Now, okay, if it happens maybe once, but if it's more, then it is going to give very strongly the impression that you are. Если это еще один раз зевнули, ну может быть, но если больше, то это уже создает определенное впечатление. То есть вы должны находить свои вот такие вот вредные привычки и избавляться от них. То есть вы должны сознательно подходить к этому вопросу. Также вы можете, конечно, давать вербальное ободрение. Можете, например, говорить «да». Если вы чувствуете, что вам нужно больше информации, вы можете сказать, расскажи мне больше, пожалуйста, об этом. Когда человек рассказывает свою историю, вы должны свести свои какие-то добавления в его истории на нет. Help. Постарайтесь не помогать человеку рассказать его историю или просто говорить вместе с ним. Дождитесь, пока он закончит. Okay. The next
Следующий пункт – это убедитесь, что вы поняли. Эффективное слушание заключается в том, что вы четко и правильно поняли, что вам говорит человек. Таким образом вы получаете точную картину того, что происходит. Один из самых эффективных способов сделать это – это перефразировать важные части, которые человек сказал. То есть, когда вы своими словами пересказываете то, что человек вам сказал. Таким образом, вы показываете, что вы слушаете. И что вы хотите точно понять и для себя усвоить то, что они сказали. Понимаете? Или сделаем опять демонстрацию. They are separated in their opinion because some of them ask for demonstration. Я говорю, мнения разделились. Кто-то хочет демонстрации, да? Опа. Началось. Агрессия началась. С востока. Кто хочет демонстрацию, Олег? Опять же, нужно убедиться, важно убедиться, что вы поняли все правильно и должны перефразировать таким образом, например, я правильно понял, что у тебя вот то и вот то и вот то происходит. Ну, конечно, в случае с Олега рассказом это очень сложно сделать. Придется пересказывать все от начала до конца. Когда люди говорят с вами, они часто люди дают просто отчет того, что у них произошло. Они перечисляют факты. Нужно также задать вопрос, как вы чувствуете, что вы чувствуете при этом? И также задавайте вопрос, что они могут с этим сделать сами, или что они думают сделать. Кто-то, например, может сказать, у нас была ссора. Okay, это очень короткий отчет о том, что происходило. Поэтому вам необходимо будет больше информации. Okay, well, how did it affect them? Как это повлияло на человека? Когда вы это сделаете, задайте вопросы, как бы обобщающие, которые не будут угрозой для этого человека. Задавайте вопросы, которые избегают ответа «да» или «нет», или просто простого ответа. То есть задавайте вопрос так, чтобы был развернутый ответ, чтобы понять больше о проблеме. Понимаете, да, что я имею в виду? Это очень важно. Потому что ваше намерение получить как можно больше информации, чтобы вы приняли хорошее решение. Следующее, что я вам хочу сказать, это очень важно, невероятно важно.
И это то, что часто забывается. Если вы не будете этого делать, это вызовет, может вызвать серьезные проблемы. Когда вы говорите с кем-то, вам стоит делать в уме, ну как бы отмечать определенные моменты и запоминать их, или лучше записывать. Мне лично тяжело запоминать. Я часто забываю. Кто-то со мной разговаривает? И я думаю, да, мне нужно задать этот вопрос. Или мне нужно это сделать, но я не хочу перебивать человека. Поэтому я записываю. Если у тебя не будет погон, наверное, нет. Would it seem dangerous for a person when you're writing down his story? No, you should say in the beginning when you start writing somewhere, you can say I may take some notes. То есть нужно вначале сразу предупредить человека, что я буду делать записи определенные. Чтобы я помнил, о чем ты говоришь. Чтобы как бы потом, если нужно задать какие-то вопросы для ясности, потому что я не хочу тебя перебивать во время разговора. Но когда мы заканчиваем консультирование, когда мы завершим наше консультирование, я все записи уничтожу. Потому что людей действительно можно настораживать, что человек вот эти записи вдруг использует еще где-то. Давай. Поэтому, когда вы говорите что-то или слушаете, то что-то может всплывать у вас в голове. Записывайте это. Чтобы вы могли при этом концентрироваться на человеке. И не останавливаться на том, что он говорит. Запиши вопрос, кстати. Молодец. Да, потому что то, что вы записываете, возможно, вам нужно будет обсудить уже позже, не в этой встрече, не в этот момент. Поэтому нужно возвращаться к этим записям. Следующий момент — это давайте надежду. Окей. Давайте надежду, но не заставляйте их поверить, что вот ты сделаешь вот так, и все у тебя будет хорошо. Когда люди приходят с давляющими проблемами, часто они ищут быстрого решения, быстрого ответа. Поэтому важно найти способ ободрить их, показать, что Бог им поможет. Но также важно чтобы не быть незрелыми и не предлагать сразу конкретное решение каждой проблемы. Нужно дождаться, пока у вас не появится точное решение проблемы. И не появится точное понимание и развлечение самой проблемы. Если вы сразу дадите конкретное какое-то решение, это может сразу же, конечно, воодушевить человека. Но
на перспективу это может принести только вред, потому что это на более длинный период может не работать. И как я уже говорил, нужно найти корень проблемы или корневую проблему. Не концентрируйтесь на симптомах. Посмотрите, что является настоящей проблемой. При этом, конечно, вы можете предлагать общее ободрение. Говоря о том, что вы переживаете за человека. Но вы имеете уверенность в том, что Бог все равно поможет. Но вы действительно должны быть в этом уверены. Потому что иначе это ложная надежда. Вы должны сами знать и быть уверены, что Бог имеет решение. Можете помолиться с человеком, чтобы они утешились и увидели проблему. И вы обнаружите, что они готовы принимать это и понимать. В оставшееся время, возможно, для вопросов, час до конца этого занятия. 5 минут еще осталось, вопросы. В микрофон Антон первый. И потом перейдем к другим аспектам. Так, вот у меня вопрос по поводу записи. Когда я консультирую, например, человека, да, могу ли я после консультации какие-то пометки делать о том, вкратце, о чем была речь, чтобы потом я мог спросить у него, решил ли он свою проблему или нет? Это вот такой вопрос. The question is, can I take notes after the meeting so that I remember things so that I can ask him if he found a solution for his problem. Yes, you can, but you have to be careful what you include in those notes. Да, но нужно быть осторожным в отношении того, что ты включаешь в эти записи. And also that you treat those notes as sacred. И они должны быть в тайне, то есть никому не показывать. Точно быть уверенным в этом. И второе еще можно? Конфиденциальность на первом месте. Если вы не сохраняете конфиденциальность, тогда у вас не получится хороший совет. И когда будете консультировать, только нанесете вред. Во время конфиденциального общения важно, чтобы этот разговор остался в тайне. Как я уже говорил, мы с женой и вместе консультируем, и по отдельности. Когда мы консультируем по отдельности, мы не делимся тем, о чем мы консультировали людей. Чтобы мы... Должна быть договоренность с женой об этом, потому что иначе может быть проблема. Ко мне приходят мужчины и делятся очень серьезными проблемами. И я был бы совершенно неправ. И это бы очень сильно их оскорбило, если бы я делился этим даже с моей женой. Конфиденциальность на первом месте. Вопрос такой, кто назначает консультации, как назначается, как подбирается команда для консультаций, и все ли должны члены команды, которые консультируют, обучены быть именно вот методом консультации? Но не важно.
когда договориться на занятие с ним? С ним. Ну, чтобы ответить на вопрос. Когда мы собираемся? Нет. Я шучу. Окей. So, the question is like, who appoints the meeting with the person whom you need to consult? Then, how do you gather a team of consultants? And should everyone be taught how to maintain the consultants, consultation? No. Should they be taught how to manage this meeting? Yeah, absolutely. Let's go back to the beginning. Who initiates? Yeah, who initiates? Okay. Usually, that would be the person who needs counseling. Обычно, как бы назначают, ну, инициатором консультации, естественно, является тот, кому нужна консультация. Они приходят и просят о помощи. Возможно, не бывает исключения. Особенно если вы пастырь. Когда вы, например, видите проблему, и вы видите, что вам нужно назначить консультацию или разговор, потому что вы видите, что с человеком что-то не так. Вы можете все-таки, конечно, еще подождать, но в итоге, если ничего не происходит, вы должны назначить консультацию, пригласить на консультацию, поговорить. When you initiate. Но тогда ситуация сложнее, когда вы являетесь инициатором консультации. Потому что тогда, получается, вы вторгаетесь. Вы должны это помнить. Это вы должны быть очень аккуратны в этом. Правильно я тебя понял? То есть как, ну не обязательно, не то чтобы команда, а как выбрать консультантов? То есть как понять, что этот человек... In other words, you ask, how do you choose people or how do you see that people are able to be consultants? Ну, во-первых, я думаю, что вы увидите, что у людей есть такие способности. Люди сами будут искать встречи с таким человеком, который может консультировать. Если вы замечаете, например, в себе такую способность, то вы замечаете, что люди приходят к вам, просят о встрече, просят о разговоре. То есть вы можете это обнаружить в себе и также в других людях. Should people be taught in that? И людей нужно, естественно, обучать этому. Я не считаю себя консультантом. Многие приходят и просят совета. Но лично я себя консультантом не считаю. Это не то, к чему я стремлюсь. Я чувствую, что Бог хочет, чтобы я прежде всего занимался другими вещами. Но было время, когда я прошел курсы консультантов и занимался консультированием весьма много. Где-то 5-6 лет я этим занимался. Постоянно.
В этот период я занимался на нескольких курсах, которые подготавливают консультанты, и читал книги, чтобы иметь понимание. То есть, если вы в себе это замечаете, вы должны найти курсы или книги, которые могут в этом помочь. Есть автор Джон Санфорд. Я не уверен, что его книги вообще переведены на русский. Но он очень... у него хорошие книги о консультировании, также о других сферах. Это то, что мне пришло сразу на память. Есть еще другие авторы. Если вы заинтересованы, сможете подойти и спросить. But they are in English, right? Yes, they will be in English, and I don't know which one. Но они на английском, я не уверен, что они вообще хоть одна из них переведена. Санфорд. Сэндфорд. И также Лиан Пейн. Лиан Пейн. Это еще один автор. Это то, что сразу я припоминаю. Перерыв. Okay.